где-то в лесу мы нашли лавочку, и у нас начинается наш маленький походик. Сегодня у нас в программе багет, сыр плавленый с ветчиной, пикули. Сейчас Мишка придет, термос достанет, и мы направляемся вот туда вот, в лес. Сегодня прикольно, сегодня офигенный наст. Такое бывает буквально всего лишь несколько раз в году, и то не каждый год. Поэтому сегодня мы сможем пересечь вот это поле. Нам не придется идти по лыжне и делать огромный крюк, а мы сможем пройти вот так вот напрямик, вот туда вот в лес. Смотрите, какая черная туча идет, а всего лишь буквально 10 минут назад было солнышко. Планируем попасть в одно необычное место, я вам его попозже покажу. Все, стартанули, идем по полю. Вот такой вот у нас тут мощный наст. То есть такое бывает редко, не каждый год. Вот так в деревне. Чтобы можно было, ой-ой-ой, иногда проваливать. Ух, то есть вот я иду. Вот, Мишка. вот. То есть где-то попадаешь, где-то не попадаешь. Я вот по колену. Где-то твердая земля, где-то не очень. Пойдем скорее. Очень сильный ветер. Лицо, наверное, уже красное от ветра. Нам надо добежать до леса. Осталось нам, ой, немного. Здесь примерно 800 метров от станции. Вышли на станции. Метров 800. Осталось нам дойти до леса. Там уже ветра такого не будет. И, скорее всего, у нас будет получше. Ух ты! Блин! Вообще провалился. Смотрите, насколько глубоко. Значит, в чем прикол? То, что получается, можно очень сильно срезать через поле. И можно идти там, где зимой не пройти, потому что зимой снега по пояс, ну по колено точно. А сейчас по насту идти намного более комфортно. Единственное, я отвлекаюсь, ногу ставлю чуть-чуть под углом и проваливаюсь. Кто-то на лыжах пробирался по каналу. Смотрите, как наверх поднялся и превратился в Мишку. Если здесь шли на лыжах, то, скорее всего, здесь тоже безопасно, хотя вот следы медведя присутствуют. Надеюсь, что я никуда не провалюсь. И сейчас вылезу на ту сторону, на тропинку. Такой длинный канал, пересохший ручей. И нам надо вот туда дальше выйти в лес. Нашли тропинку, которая нам нужна. Здесь и лыжня, и мотособака. Именно вот по этой лыжне ходят лыжники в дальние походы. Здесь лыжня длиной примерно 15 километров в одну сторону. Я ее проходил дважды. Один раз в ту сторону, один раз в обратную сторону. И третий раз мы просто по лесу шли на лесных этих лыжах, на охотничьих. Но это было очень сложно. Вот сейчас по этой тропинке будет много всяких разных интересных мест, которые делают лыжники. Там лавочки, фигурки, кормушки. И мы это все с вами посмотрим, потому что, в принципе, сюда летом особо и не забраться. Здесь все зарастает. Это как бы не дорога, какая-то старая такая лыжня, по которой очень много лет уже ходят люди. Именно для зимних она вариантов перемещения по лесу. И здесь очень хорошо сейчас, во-первых, наст, а во-вторых, прошла вот эта вот мотособака. И можно очень хорошо идти по этой тропинке, не проваливаясь в снегу. Смотрите, какие огромные сугробища в лесу. Вышли мы из леса на полянку. Вот там медвежья берлога большая. Не будем беспокоить Мишку, пока он спит. А вот здесь вот поляна, на которой лыжники отмечают все новогодние праздники. Потому что снег выпадает у нас обычно ближе к концу декабря. И вот как раз все новогодние каникулы сюда приходит большая компания лыжников. И здесь кто-то Новый год отмечает прям 31-го. Кто-то просто вот сюда приезжает чайку, кофейку попить. Вот там вот в лесу всякие штуки. Сейчас мы все это будем с вами ходить, обследовать. И здесь у нас уже будет второй привал. Потому что шли мы сюда очень долго. Из города, со станции. Смотрите, представляете, вот туда забраться, закинуть веревки.
с Новым годом все повесить. Здесь кормушка с настоящими семками. Кто хочет семок. Единственное, что они не жареные, не соленые. И здесь с Новым годом. Здесь было несколько статуй, но где-то года 3 или 4 назад пришли сюда какие-то нехорошие люди. Видите, с 24-м годом. Пришли какие-то нехорошие люди и сломали. Здесь было, по-моему, мужчина, женщина, что-то еще. То есть было тут много всего интересного. Но, к сожалению, это было все повреждено. Вон даже стеклянные игрушки и пластиковые игрушки всякие разные висят. Это что за черная такая табличка? Какие-то бабочки летающие. А, это чеканка. Раньше делали такие вещи для украшения. Поющий пастушок или девушка с дудкой. В общем, люди отдыхают, люди делают для себя культурно-массовые мероприятия прямо в лесу. Вон там маски, слушай, тут очень много всего. Вон там вот маски, целый квест. Сделаны из пробок от бутылок, какие-то цветочки. Вот стоит мангальчик, бижутерия, украшения. Дед Мороз такой поддатый слегка висит. И зеркало. И я в зеркале. Что тут еще? Какой-то портал. Типа через него нужно пройти и встретить Новый год. Вон там вот маска. То есть здесь много в лесу, чего можно поискать. То, что люди делают. Представляете, сколько это времени приехать сюда, повесить какие-то вот такие символы, колокольчики и отмечать здесь Новый год. И не один Новый год, а скорее всего несколько лет подряд. О, а это выжигали на фанерке. А нет, это вырезали. То есть фанерка покрыта лаком. И вырезали портрет девушки. То есть кто-то вот так вот заморачивается, чтобы проводить время на природе. Пойдемте посмотрим, что там за артефакты. Вот здесь тоже веревочка натянута. То есть как будто здесь то ли тенты вешали, чтобы от снега укрываться. То есть вполне возможно, здесь люди именно с ночевкой приезжают, зимой экспериментируют. Оп. Вот, вон там еще фигуры, сейчас мы к ним подойдем. И вот эти фигурки. Здесь у нас гитарист привел красивую девушку в лес с венком и наяривает ей песни. Опа! Да, немного отошли, смотрите. А мы идем дальше в лес. Лес сейчас будет более дремучий становиться, более красивый. Тоже будут всякие разные лавочки, столики, кормушки и другие артефакты. Вот еще одна лавочка разноцветная. Представляете, люди приходят вот в такой вот дремучий лес, где ни дорог, ни тропинок, делают лавочки, приносят краски и все это благоустраивают. Ну, там дальше еще одна лавочка впереди. Долго-долго шли мы по лесу, потом вот по такой вырубке, по перелеску. И сейчас выходим на поле, где цель нашего путешествия. Сейчас я вам ее покажу. Очень прикольный артефакт сделан. И там, а потом пойдем обратно, потому что дальше туда уже уходить будет тяжело, потому что опять же поле и ветра много. По бокам вбиты вот такие вот столбики. Они обозначают лыжную трассу. 2 года назад здесь не было ни одного дерева. То есть это было полностью поле. Ну, в советское время, соответственно, оно косилось, добывалась здесь трава. А сейчас, вот 2 года назад, ни одной сосенки, вообще ничего. Сейчас смотрите, какие огромные деревья. То есть уже выше человеческого роста. Вымахали за 2 года вот эти елки. То есть у меня есть фотки. Мы здесь катались на великах 2 года назад. Вообще ничего.
И вот такая вот лыжня. Сейчас будет артефакт впереди. Через поле идет вот такая вот лыжня. И здесь у нас ресторан у Ворона. Называется ресторан Черный Ворон. То есть кто-то принес сюда, вот так вот сделал кормушку. Я не помню, была ли здесь крыша или нет. Мне кажется, была здесь крыша. Утащили. Вот такой вот интересный артефакт. Просто посреди поля. И вокруг него множество следов. Странные танцы происходят у Михаила в снегу. Вот, что он тут делает, непонятно. В общем, нашли поваленное дерево, у которого ветки торчат вверх. Они, соответственно, сухие. Плюс здесь будет отличная сидушка, на которую можно сесть. Главное, все пеньки удалить. И будет небольшой костерок, посиделки, потому что прошли мы уже очень много, ушли дальше в лес. И как бы смеркается, пришло время попить чайку, поесть печеньки, отдохнуть. Сейчас у нас будут второе блюдо, у нас шпроты. У нас утром был плавленый сырок, сейчас у нас будут шпроты. Сейчас будем жечь костер и отдыхать. Весенний костер. Да, Мишка разжег весенний костер. Кусочек бересты и вот эти ветки, которые торчат вверх с упавшего ствола дерева. Такие вот веточки сухие, разгораются вообще мгновенно. То есть буквально 15 секунд и все готово. И стол у нас тоже готов. Все это дело сгорит, потухнет. И мы потихоньку будем По насту уходим от костра. Дальше на лыжню и в сторону дома. Можно сказать, жопорил зайчик. Следочки. Ваня счастливый. Мишка нашел дерево, которое обгрызли зайцы. То есть вот заячьи следы, заяц прыгал. Смотрите, как обгрыз. Видимо, осина только-только упала. Полностью все обгрызено кроликами. Да, наст отличный. Отличный наст. То есть заяц проваливался, а я нет. Ой, а вот здесь провалился. Все, выходим. О, красивый закат за деревьями. И выходим в сторону станции. Сейчас поедем домой. Уже темнеет. Нам осталось еще километра 4. Но мы уже идем в пригороде по роще. Здесь уже уверенная тропинка. Сейчас еще остановочку сделаем, чайку попьем со вкусными кексиками. И ближе к дому. Я думаю, что через час, через полтора потихонечку дойдем. Тропинка скользкая, то есть наст очень хороший. Но вот все автомобильные дороги, все тропинки, гололед. Я уже за сегодня 3 раза упал на именно тех дорогах, где ходят люди. Поэтому есть вот такие вот интересные маршрутики. Когда есть наст, можно забраться в такие места, в которые невозможно забраться летом на велосипеде или пешком, потому что там просто заросли. Но зимой можно на лыжах, но, к сожалению, не всегда погода позволяет. Поэтому сегодня мы выбрали такой день, когда можно именно идти по насту. Наблюдаем за птичками. У нас тут чай, всякие вкусняшки, кексики, шоколадки. А птички тоже лакомятся семечками. Последняя остановка в нашем сегодняшнем маршруте. Вот эти вот, я не знаю, что это, воробьи, а вот красненькие, непонятные. Это точно не снегири, какие-то другие птицы. Там вот желтенькая синичка прыгает. Спряталась. Буквально от нас, не знаю, сколько тут. Сейчас уменьшу. Ну, 5, не больше 10 метров.